Всем на канале Милкис. Поздоровайся. Всем привет. Всем привет. Сегодня я стала мамой. Пойдем спать. Пойдем. Че маленький? Нет, ложись в кроватку маленькую. Окей. Так. Все. Ладно, давайте представим, что утро, потому что долго еще ждать. Пойдем кушать. А, нет, идем, ты умоешься? Вот здесь вот. Сюда иди. Вот. Идем кушать. Ой. Да. Все, давай переодевайся и пойдем в садик. Надо. Сегодня пораньше заберу. Не хочу в садик. Ну, Хотя бы мне купить игру. давай. Обезьянку. Хорошо. Давай. Ты оделась уже? Ты оделась уже? Идем.
Давай сегодня я тебя на коляске отведу. Ты где? Все. Да нет, я тебя на коляске отведу. Постой. Пока. Нюхай. Вот обезьянка. Милена. Все, я тебе обещала, что я тебя раньше заберу. Вот. И мороженое. Идем возьмем лошадок и пойдем поиграем. Покатаемся на них. Ой, мне надо... Идем. Идем отсюда.
Давай до моря дойдем и там покупаемся. Ты где? Давай здесь. Не пускай. Топим. Я тону! Сейчас. Ты почему без меня ты зашел в море? Тихо, тихо, тихо. Имбалы. Ну и наше видео подходит к концу. Всем пока-пока. Если вам нравится такая рубрика, то пишите в комментариях. Пока.